Ветра вообще нет. Вообще духота стала. Почему не свежий воздух? Да тихо. Холодную воду даете. Лицо на утром что уже Извините за посторонние звуки.
где хлеб варится. Когда не глянь, хлеб варится. Да, Только хороша. утром только мне. Тихо, можно, да, нет? Нет. Yüklerinden sürdüm. Çıktım gidenlerle oğlum. Ой, боже мой. Мне придется звук убирать, а как вы меня задолбали. Помолчите, пожалуйста.